Здравствуйте, представьтесь, пожалуйста. Здравствуйте, меня зовут Вита. Вита, ваша мама получила деньги по программе «Альянс Украина». Скажите, пожалуйста, какую сумму она брала и на что? На сумму 10 тысяч. Под какой процент она взяла 10 тысяч и сколько составляет ежемесячный платеж? 300 гривен. Это ежемесячный платеж, а процент какой? 6%. Скажите, подходят ей такие условия? Да, конечно, подходит. Она благодарна Альянсу Украина? Да, спасибо вам большое. Альянс Украина завоевала доверие украинцев. А вы доверяете Альянсу Украина? Да. Будете еще обращаться за деньгами в Альянс Украина, рекомендовать своим родственникам, друзьям, знакомым? Конечно, обязательно. Спасибо вам большое. Все, и вам спасибо большое. Спасибо. Да, до свидания, всего доброго.